СВО больше не существует. Кремль впервые признал, это война и сразу пригрозил ударами по стране НАТО. Путин перед катастрофическим выбором. Из 5 вариантов конца войны осталось 2. Расскажем. Украина выиграла Черное море. Российский флот загнан в угол. Заявление президента о поражении Москвы. Новые правила РФ шокировали всех. Хочешь бензина – иди воевать. Топливный ад добрался до края страны. Россияне массово едут в Китай. Приехал в гости, попал в суд. Невероятные приключения россиян в Беларуси. Об этих и других событиях к утру понедельника, 6 июля. Утро понедельника не такое сложное, если вы начинаете его вместе с нехта. Первый день рабочей недели уже в самом разгаре. И вот главные новости к этому часу. Прошло всего 4,5 года, и СВО в Кремле начали называть войной. Правда, пока не сам Путин, а только его пресс-секретарь. То, что называли спецоперацией, длится уже дольше, чем Великая Отечественная и Первая мировая войны. И только Россия потеряла убитыми и ранеными уже почти 1,5 миллиона. Но, по мнению Пескова, виновата в этом не Россия. Идет война, это настоящая война. Вы знаете, почему война? Потому что начиналась еще как специальная военная операция. Продолжается как война, потому что за Киевом стоит и Берлин, и Париж, и Гаага, и Осло, к сожалению, и Вашингтон. Потому что им помогают целиться через их спутники, им помогают наводить зарубежное вооружение на наши цели через всю их инфраструктуру. Далее в интервью любимому журналисту Путина Зарубину Песков более детально остановился на Польше. Мол, на ее территории, цитирую, находится очень много предприятий, которые делают дроны, которые потом летят в нашу сторону, которые атакуют наших военных. И далее от жалоб кремлевский пресс-секретарь перешел к слабо прикрытым угрозам. Я бы не превращался в такого, знаете, предсказателя какого-то апокалипсиса. Но то, что это происходит на территории Польши, это вот просто чистая констатация. Вы помните публикацию нашего Министерства обороны, список предприятий с перечнем мест, где эти предприятия находятся, географических, по многим странам Европы. О возможных провокациях Москвы в отношении Варшавы в самые ближайшие месяцы сообщили на днях сразу 2 издания: польский Анет и британский The Telegraph. Совпадение? Но пока высокопоставленные россияне из Кремля заняты думами о подлетном времени дронов и ракет, обычные их сограждане заняты куда более прозаическим делом. В поисках бензина приходится ездить все дальше и дальше. В Забайкалье появились десятки объявлений с предложением заправки в Китае. Предприимчивые авторы предлагают перегнать машину желающих через границу, залить ее топливом и вернуть обратно. В самом регионе бензин отпускают не более 15 литров в сутки, а очереди на АЗС растянулись на километры. Их уже видно даже на спутниковых снимках. За заправку в китайской Маньчжурии просят от 66 рублей за литр дизеля до 97 рублей за АИ-95. Но ищут, где бы раздобыть бензин не только обычные россияне, но и государство в целом. Топливо в рекордных объемах везут из Беларуси. По данным Центра ценовых индексов, за первые 25 дней июня Россия импортировала из соседней страны 141 тысячу тонн бензина. Это почти в 2,5 раза больше, чем за весь предыдущий месяц. И это вообще рекордный показатель за всю историю поставок. Но это капля в море. Летом Россия потребляет не менее 110 тысяч тонн бензина в сутки, поэтому белорусский импорт способен лишь частично смягчить топливный кризис. Капитуляция Украины больше не входит в расчет. Еще год назад это было скорее заклинанием. Сегодня это реальная оценка ситуации. Своими выводами делится ветеран американской армии, международный переговорщик Майкл МакАртур Босак в статье для Киев-Пост. По его мнению, в начале полномасштабной войны существовало 5 возможных вариантов ее завершения. Завоевание Украины Россией, официальная капитуляция Киева, капитуляция де-факто, прекращение боевых действий и мирное соглашение. Но сейчас на календаре июль 2026.
С точки зрения переговорщика, Украина сейчас находится в самой сильной позиции с момента освобождения Изюма в сентябре 2022 года. Кремль был загнан в угол тогда и находится в углу сейчас. Автор считает, что Украина своими действиями исключила любые сценарии капитуляции перед Кремлем. Эксперт также отмечает, что удары по российскому тылу и успешная оборона изменили ход войны. Теперь осталось только два варианта ее прекращения. Либо вывод войск, то есть одностороннее решение России прекратить боевые действия против Украины, либо урегулирование путем переговоров. С заморским переговорщиком соглашаются и российские военблогеры. Выбор стоит между плохим и очень плохим. Мы у очень опасной черты. И очень скоро придется делать выбор. Соглашаться на условия Трампа, ЕС и Зеленского, останавливаясь по ЛБС. Замораживаться или продолжать войну и налететь на сильнейший не просто экономический, а системный кризис. История пошла к развязке, к добиванию, принуждению нашего бомонда к принятию не лучших условий завершения войны. Кажется, уже все это понимают. Ну, кроме вот этого одного. Черное море для российского флота становится все опаснее. Корабли агрессора уже почти не выходят в море даже для запуска крылатых ракет. Об этом заявил представитель военно-морских сил ВСУ Дмитрий Плетенчук. Последняя атака с применением калибров, которые сейчас происходят довольно редко, примерно раз в месяц, скорее всего, уже осуществлялась прямо из пункта базирования в Новороссийске. То есть выходить в море они не рискуют, даже для запусков крылатых ракет. Плетенчук напомнил, что в первые месяцы полномасштабной агрессии российские боевые корабли находились настолько близко к Одессе, что их можно было увидеть прямо с берега. Сейчас, по его словам, такая ситуация уже невозможна. Накануне Владимир Зеленский, посещая Одессу, описал ситуацию еще более решительно. ВМС Украины разом с іншими. ВМС Украины вместе с другими составляющими сил обороны и безопасности сделали то, что многие считали невозможным. Россия проиграла Черное море. Латвия готовится к новым угрозам с востока. В приграничной Латгалии почти неделю будут летать военные беспилотники. Как сообщили военно-воздушные силы страны, дроны будут выполнять плановые полеты на малой высоте. Жителей попросили не беспокоиться и отнестись к этому с пониманием. Одновременно Латвия усиливает защиту восточной границы и готовится разместить дополнительные системы ПВО. С начала полномасштабной войны России против Украины на территорию страны уже залетели 7 беспилотников, и только один был уничтожен истребителями НАТО. И что касается вот этих дронов, первые сбили, но у нас не стояли противодроновые дроны, вот это БЛАЗы. Мы сами выпускаем, но мы тестируем, вот Украину отправляем, у нас самих на границе этого не было. И мы это начали делать буквально вот 2-3 недели назад, когда мы наши противодроновые системы начали выставлять вот на этой границе. Сейчас я смотрю вот отчет Министерства обороны, они уже стоят. Несмотря на то, что, перенаправляя с помощью РЭП украинские дроны в сторону Латвии, Россия смогла де-факто достичь невиданной ранее политической цели и развалить предыдущее правительство страны, финальный результат Москве не понравится, считает наш собеседник. Прошлое правительство Силани, да, она была такое, скажем, менее клыкастое и более миролюбивое. Сейчас пришли такие относительно крепкие ребята. Вот сейчас у нас новый министр обороны, бывший военный, который был в Украине, на фронтах, который прошел всю эту школу, он это знает. Вот сейчас министр МВД у нас также новый, молодой, активный, смелый, решительный. Премьер наш такой деятельный. Ну там просто не передать, какая пробища, я не знаю. Самая богатая страна, вроде как, богатая страна, нефтью. И происходит какой-то пиздец. Пока большинство россиян проводит часы в очередях за бензином, появились те, кого пропускают сразу. Такой привилегии удостоили участников войны против Украины. Такие правила уже действуют в Воронежской области и Забайкальском крае. В последнем льгота распространяется не только на военных, но и на членов их семей. Пиздец. А что дальше будет?
В общем, хочешь залить бензин без очереди, иди проливать кровь. Интересно, как на это будут реагировать в очередях. Предполагаю, что эмоции по отношению к так называемым ветеранам скоро будут просто зашкаливать. Злобу готовы уже срывать на ком угодно. Водители не боятся бросаться даже на полицейских. Ты посмотри, вон, ты посмотри. А что ты? Мы возьми пистолеты за... Парни, брейк! А на Кубани очередь уже напоминает несанкционированный митинг. Тут перестали обслуживать крымчаны. Ситуация оказалась на грани бунта. Крайнюю сделали, Бросил окурок, получи протокол. В Минске милиция нашла россиянина, который выбросил сигарету прямо на улице и устроил скандал после замечания. Так подними и выкинь. Подними, вот сколько боятся, блин. Подняла и выкинула. Надо к автомату вот так вот. История стала резонансной после того, как белорусский музыкант сделал молодому человеку замечание за мусор. В ответ тот начал грубо ругаться матом. Белорусская милиция, как оказалось, умеет ловить не только оппонентов режима. Личность и местоположение некультурного гостя быстро вычислили, а сегодня его ждет суд. А в России произошло другое резонансное задержание. Как оказалось, тут можно схлопотать от силовиков за дружелюбный жест. Жестокое знакомство с нравами московских полицейских случилось у местного твич-блогера, творческий псевдоним которого мы были бы вынуждены запикать, поэтому назовем его просто Валера. Так вот, он во время стрима просто помахал автозаку и уже через минуту оказался внутри его. По словам стримера, после задержания силовики много раз избивали его. Вместе с ним задержали и нескольких его друзей. Их также били. Кроме дубинок, силовики применяли электрошокер. Неприятности преследуют сборную Англии на чемпионате по футболу. Местные мексиканские болельщики применили неспортивные методы, чтобы ослабить гостей перед игрой с национальной сборной. Ночью перед игрой фанаты устроили шумную акцию прямо у отеля британцев. Хулиганы запускали фейерверки, били в барабаны, играли на трубах и скандировали кричалки, не давая заморским футболистам выспаться перед матчем 1/8 финала чемпионата мира. При этом сам отель охраняли Национальная гвардия Мексики и полиция. Похоже, не помогло. Дополнительной проблемой для англичан станет и высокогорье. Матч пройдет на легендарной арене Ацтека, расположенной на высоте 2240 метров над уровнем моря, и тренер гостей Томас Тухель заявил, что его команде тяжело дается адаптация. По данным британских СМИ, обсуждалась даже возможность использования Виагры, которая может облегчить адаптацию к нехватке кислорода. Впрочем, официально в сборной Англии такие планы не подтверждали. Спасибо, что досмотрели до конца. Увидимся вечером.